урбанистической фантасмагории. Очень красивое словосочетание такое, урбанистическая фантасмагория. Когда я вчера ее пел на другом концерте, мне еще посоветовали добавлять к этому словосочетанию урбанистическая фантасмагория в ключе дизель-панка. Вообще убойное получается описание. Называется она «Железная сказка». Когда свободно такси, шофер достает железный ключ, из-под ног достает железный ларь, и железный замок отмыкает ключом, помогает лечом. Достает из ларя пинцет, две отвертки и шуруп. Затем железного кота укрепляет его на приборной доске. Справа на уголке стучат монетки в ночи. Шофер отдыхает, не движим, а кот открывает правый глаз, и зеленый огонь видим издалека в глубине тупика. Пассажир не идет, шофер издает глухой щелчок. Затем демонтирует кота, кот в железном ларе тоже щелкнет пять раз, закрывая свой глаз. И уезжает такси домой по железной мостовой, туда, где растет железный дом и железная дверь с деревянным крюком. Поддается с трудом. Шофер ложится во тьме, скрипя на магнитную кровать. Тишина, ничего не услыхать, только изредка кот на пустынном дворе щелкнет где-то в ларе.